Я пришел на смену с Будуна, с Крутого, и никто не знает, как же мне хреново. Я уснул, а поезд прет под 90, впереди кривая изогнулась грозно. Если поезд рельс сойдет, мало не покажется, пассажиры по тоннелю как говно размажутся. Печень, почки оторвутся, ручки в узел свяжутся, ведь московское метро надежным только кажется. Я гляжу вперед не по маршруту стрелка, я, конечно, пьян, но у меня не белка. В мыслях я держу сейчас совсем другое, не метро, а пиво, пиво разливное. Если поезд рельс сойдет, мало не покажется, пассажиры по тоннелю как говно размажутся. Печень, почки оторвутся, ручки в узел свяжутся, ведь московское метро надежным только кажется.